Division балс. Давай. Не дам. <laughs> Блин, похож на одного моего хорошего знакомого. На кого? На Гену. Крокодил? Не. Хороший? Гену пожарник. Пожарник, да. Был у меня ну, такой знакомый. Ну, если хороший человек, то ладно. Ну, относительно. Бухал сильно. Да, ну не без этого, да. А вы откуда? Я же не А У меня написано э -э, Норвегия. О, а до этого писали Россия, почему-то. А ну-ка, ну-ка. Норвегия, Россия. И то, и другое написано, представляете? Вот, очень как поменять? Я не знаю, да. Ну, ладно, а не а ладно. у меня что написано? Россия. Ну, это ложь, Ложь. я из Харькова. Серьезно? Да. Сколько видов метро в Харькове? Три. А в Днепре одна и коротенькая. Ну да, сто процентов, да. Люблю ваш город, частенько там бывал. Не, ну я не с самого Днепра, я с Павлограда. Mm -hmm. Ну, у вас там весело, скажу вам, да. Есть такое, да. А в yes. Норвегия, потому что я сейчас живу, сейчас, в данный момент, в Норвегии. А, вы переехали? Ну, так получилось. Ну, понимаю, война. А я в Харькове как жил, так и живу. Мне сейчас в Кремене, в Харькове. Этот самый. Очень, очень на, на хлебозаводе очень хлеб развозят на машине. Ну дела нужные. Ну по Влаграде там же ж, не будем говорить что, но лакомая для цапов цель. Я думаю, что они ну, так Ну я понял, о чем мы говорим. А, у меня там есть ну, несколько друзей, которые там работают. Вот а, этот самый казали, что выехали, вывезли оттуда почти все, уже, уже почти ничего нету, куда вывезли не знаю, вот. ну фактически ничего там нету. ну, и слава, вот богу. Такое. ну и слава богу. ну слава богу. А скажите, вот мне, мне вот интересно, извините, что я вас перебью, я вас спрошу как человека, выехавшего из страны во время войны, я скажу, спрошу вас, а вы собираетесь вернуться? Я да. А среди ваших знакомых много выехавших? Очень много. Ну, в Норвегии именно. Ну, есть, да, есть вот друг, который у меня уехал, который я много лет дружил. Да, они вот только приехали. Ну, может, с полгода, как приехали в Норвегию. Ну вы общаетесь с, внутри Норвегии с украинцами? Ну конечно. Конечно. У нас очень много. вот, ну, вот Я в Лилиха, много мариупольцев, очень много. Харьковчане а, есть? есть в... Земляки Ум... мои харьковчане есть? Харькова, Харькова. Да, по-моему, есть. Сейчас я вспомню. Ну, не буду говорить точно, но вроде как кто-то был, да, из знакомых из Харькова. Ну вот у меня э, соседи с Мариуполя, э, потом у меня, э, вот, ну, у жены подруга с этого Солновахи. Э, с э, там от э, Волноваха вот, ничего уже не залишилось, от слова. Да, я... да, да, вот у меня еще одна подруга, ну как подруга жены, с этого, блин, как его, ну не Купянск, а как же этот? Ну, есть такое место Купянск, недалеко от меня тут. Ну, это нет. Это... Знаете, это я, знаете, как ЦАПа называют это место? Купянск, суки. Повбива обогадив. А как же его, блин... То я, я даже недавно ей звонил по поводу. Ну, у нее там просто сын остался, она уехала, а сын остался. Ну, тоже там сейчас ä, непонятно, то ли захватили этот город, то ли нет. Какие? Купинск. Не, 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 не Купинск. Сейчас вспоминаю, как же это. Ну, это Донецкая область. Этот. Э, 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 не, не скажет этот. Э, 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 Покровск. Нет, не Покровск, нет. Мирноград, Вугледар, Солідар. Ні. Часів'яр. Ні. От і часов Яра. Зрозумів. Ну, там такі ж там на 20 тисяч, мабуть. Донецька область, ну, чесно, ви ж розумієте, що Донецька область, вона вся з таких містечок складається. Там величезн... величезні агломерації. Зміст, і ну, тут нічого дивного. Зараз діпстейт включу, скажу. Я просто вилетів із голови. Константина, так. Канстаха, Констаха, Констаха, Констаха зрозумів. Ні, вона її не захопила, але там гаряче. Так, да, от у нього там син остався, але зараз он уїхав, евакуїрувався, ну куди не знаю. Mm -hmm. вот. Ну, вообще, как бы, вот наша вся родня, вот ну, мои э, мои прабабушки, э, прадедушки, когда 20-х коллективизация у них этот самый раскулачили, вот они сами из Карматорска, ну, из-под Карматовска. Вот они тогда ушли э, с Забр... ну, в общем, забрали все, что можно было, оставили только то, что можно было унести, то есть три детей. И вот они ушли в Тамарский. это ну, под э, по дороге на полагах, получается, если там, там отели, потом как-то постепенно в Терновку переехали, потом, вот, полагав, ну, в общем, так такая вот. А вы выехали, э, ну, Якось офіційно, чи е, щось вмикало якісь можливості свої додаткові. Я покажу. Поранення, інвалідність. Так. Да. Я годік повоював, отримав ранення і уїхав. До, до ВАТО чи вже піс... під час півного масштабки. Оселідар. Як як? А, Асолідар. А, разумею вас. И как зараз здоровье, друже? Ну, сделали мне здесь в Норвегии три операции. Сейчас вот на весну четвертая операция. Ну, доктор сказал, что как, как, когда говорит, приехали, когда это да, первая операция, говорит, тебя говорит не лечить, тебя спасать надо. Да, 50 сейчас швов наложили, повытягивали железо. А что, ФПВ-шка, чья артиллерия? 120-й миномет. Миномет. Ну что ж, бажаю тебе здоровья, вояча. Вот. Да, какой там я... Ну, який є. Я вот в Харкове, бачишь, без зброї в руках, а ты в Норвегии воювал. Тому Я, если сказать, я толком повоевать не успел, потому что... ну, так получилось, что наших кинули, я с ними. Мне командир Uh, говорит, дядька идика, куда ты говорит, пьешь. Ну, а скальки тебе? дружим? 69. Говорит, куда ты говорить, лезть, живет. Говорит? Ну, ты старый, говорит, надо бегать, говорит, надо прыгать, надо говорит, а ты не, не здоровье, ничего. Я говорил, ну, хоть хоть патроны буду заряжать. Ну, так получилось, что по сути я. Ну, ну да, ну я там мин, то понараставлял, пацанам, ну, шумок, чем, чем помог. А что за бригада? да, 113 батальон. 113 это Харьковская? Нет, это Днепро. Это на базе Днепро-1. Ну да, но это Харьковская бригада территориальной обороны Харькова. 113. й Нет, это было что -что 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 113, это на базе Днепро-1. Ну, я не знаю на базе чего, но на сегодня, с начала 2022 года, 113 это бригада территориальной обороны города Харьков. Може, я, я не знаю. я ж там уже... Даже... На базі чого вона створювалась, я не знаю. Брехати не стану. Ваші Дніпровські це 108 э, кодацька. Э, 25-ка десантура. Це ваші? 53 Магура, то вже Да. да. 47-ома Магура. Ой, 47-магура. 53 у мене там не дружа не Ну, так, да, з області. 53, з вашої області, так. Да. Вот. А 113-й я не знаю. Я знаю, что наших после, после Солідера розформировали, ну как переформірували, я не знаю. Ну, 113-ї зараз входить до складу 16-го Армійського Корпусу. Та, та саме там, де е, 92-га Харківська, там, де е, хто туда ще входить, е, НГУ 3017 Харківські, так само, ну і хтось ще, ну і 113 та Может, я, я, уже далек от этого, поэтому я... Ну как, я с пацанами общаюсь, но как бы на тему кто где и как мы... Ну, понятно, что мы не говорим об этом. А, а пехота был в Чаяк? Да. Ну, я как... Ну, как, я там... Ну, когда мы в Тероборону тоже организовывали, там, я пацанам объяснял, как минометом пользоваться, как прицелиться, как гранатомета стрелять, как прицелиться, как, как, правильно поправки на ветер брать. Потому что, ну, ну никто что тупо пришли пацаны, которые вообще ж ничего не знали. А ты зветки знал? А, служил. Заразумев. Ну, ну, при Союзе, в образе управления. Да ты что? Ты, ты кадровый офицер, че что? Срочку? Срочка. Ну круто. Ну так, круто. Так, так, так получилось. Не, а ну, таких, как, а как... таких хлопцев, как э, Вороби, шурави? Не, я могу тебе сказать, вот я, когда вот мы только еще организовали тероборону, э, к нам приехал Мадьяр на на своем этом сам э, Москвичи, 2141, то есть он еще был просто, ну как, ну, Мадьяр и Мадьяр, да, он это, этот, самый, еще не был настолько знаменит. Но я, я с ним, конечно, ну, общались мы, да. Вот. Потом как-то наши дороги разошлись, он уехал по своим делам по своим. Вот. А ты говоришь, решил... что mm -hmm. Такие великие, здоровые, хлопец. Это Таня, что ли? Виталик. Я знаю, Саню Шурави. А Виталик. Не, я знаю, у нас вот это мы начинали. Э, был у нас учитель, э, был у нас. Э, чиж. Э, Саня, чиш, Саня. Ну, я не буду врать, не помню. даже Ну ладно, да, ладно. Уже... я ж тебя не проверяю. Ну, я да. просто, может, из спильных знакомых Пацанов фактически никого уже нет. Ну, вот остался, сейчас скажу, кто остался из тех, кого я помню. А, комбат живой. А... это учитель вроде остался, ну, по 300, но вроде сейчас уже опять встаю. Uh, потом Костя, который леший, потом Блин, я уже... А у тебя какой позовный был? Передам хлопцам привет. Может кто-то может, кто Химик. <laughs> <згадает? smart> как химик? <smart> да, химик был. Да. А зовут тебя, братику, как? Эдуард. Как? Э, Эдуард. Эдик химик. Ох, Эдиков. Эдиков много останнім часом у меня, честно, среди знакомых. Меня Сергей зовут. А, я понял. Нет, ну, может, по химик, как химика, может, исполнить. Потому что я тогда дымы делал, зажигалки эти бутылки. А, делал. А, вот. Это а, а... а что делал. О, класс. Нет. Ну, жена, здесь поехали а, а в Капидраген, вот, а я этот самый. Трошки попыл. да? Да, оставили меня один на один с кошкой, вот, а я тут отвязываю, да, немножечко попиватику, вот креветочки. Да. Ну добре, ми з тобою зараз в прямому етері. Нас дивляться сьогодні небагато. У нас е, загинув один з українських блогерів. Е, якщо, може, ти дивишся на Ютубі українських блогерів, то один з них загинув, Марк, Київська хунта. Е, О, як марк хунту. А як він мав повинен? Пожежа, пожежа. Я подробиць не знаю, я про це дізнався на самому початку. Як тільки прийшов, приїхав додому, розпочав ЕТР, мені повідомили в чатику. І я, чесно скажу кажучи, в такому розібраному трошки сьогодні стані, не зібраний. Але хлопці, до речі, 113 потребують, друзі, 113 потребують допомоги. Skyriders підрозділ. Птахівництво птахи. Тому долучайтеся, а ви заходьте до нас. Басенко Ukraine. Бас and Україн англійською. Малко, це печально. Так, да, зараз напишу вам, як канал називається. Заходьте. Ми зараз в прямому етері з вами. Дякую. Я пишу. Так що ми працюємо для твоїх побратимів зараз. Ну, для моих уже. Без палочки наклонные. Так. Как это скопировать? Блин. Я не знаю. Я здесь не знаю, как здесь. Ну, англійською, якщо написати басенко. Ukraine. Ба басенко, як рок-н-ролл. Bas and Сейчас я запишу, хорошо. Добре. Давайте, до побачення. До побачення. Бувайте, Добре. бережіть себе. Пишу. Ну, що дім. Так, дорогенькі мої, для вас, для вас, вельми шановні, Добре. мені треба дві хвилиночки. Вас закликаю долучатись до нашого збору вступа відьмаків ЗСУ. На птахівництво горобця, і я бачу, що PayPal ще хтось долучився. Бачив, е бачив за Марка. На жаль, бачив. Семенич, Семенич, Руді Квасон, вітанічка тобі, друже. І е величезна подяка. Дякую, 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 обійняв. Семенич 25 на військо.